Привет, друзья! Добро пожаловать на мой канал. У меня сегодня еженедельный хобби-влог. И то, что вы видите на экране, это мои новинки. Вот буквально только что забрала с Озона. Эту часть видео я снимаю в среду, если что. А уже в воскресенье досниму последующие свои работы. А новинки покажу вам сразу. Это акварельные маркеры, 120 цветов. Я очень долго на них смотрела, они у меня лежали в Озоне, в избранном, и я не решалась заказать, потому что думала, что у меня и так куча маркеров и вообще арт-материалов, что складывать некуда. Но мне так захотелось их купить все же, потому что 120 цветов, обычные спиртовые маркеры, они протекают, и ими можно раскрашивать только иллюстрации, которые с одной стороны, односторонние. Вот. А такими маркерами, фломастерами можно их назвать, можно раскрашивать уже абсолютно любые раскраски. Вот. И плюс здесь очень красивые, по крайней мере на вид, цвета. Посмотрите, как их много, какие классные цвета, какая приятная упаковка. В общем, сейчас, когда их открыла, я уже абсолютно не жалею о том, что их заказала. Чисто внешне выглядят они отлично, и палитра очень разнообразная и очень красивая. Я всегда радуюсь, когда у меня появляются какие-то новые арт-материалы. Это же касается и раскрасок, конечно. Для меня это даже просто чисто визуальное удовольствие. А чуть попозже вместе с вами выкрасим эти маркеры. А пока я хочу показать две раскраски, которые я заказала. Это была покупка очень спонтанная. Я увидела на канале у Виолетты, Violetta and Coloring Books, вот эти две раскраски. Я так поняла, что ей их подарили или она купила, неважно, но, в общем, она их показывала и листала, и я в этот же момент поняла, что я их хочу. Я поставила видео на паузу и тут же заказала, нашла и заказала эти раскраски в Озоне, и ни о чем не жалею. Я вообще очень люблю аниме, и когда я увидела, что здесь вот иллюстрации из известных аниме, многие из которых мне нравятся, то я решила, что я не могу без этих раскрасок, они мне срочно нужны. В первой раскраске различные аниме. Не все, конечно, я знаю. Очень много неизвестных мне. Вот это, например, я не знаю, девушка откуда. И вот это аниме я не смотрела, хотя оно вроде как известное, насколько я понимаю. Но я решила так, что те аниме, которые я не видела, я посмотрю и в процессе раскрашивания. Я найду через поиск. Здесь есть фразы из аниме, иногда имена героев, и можно легко найти, откуда эта картинка, из какого аниме. Я подумала, что могу заодно и посмотреть новые для себя аниме, так как они вошли в эту подборку, наверняка это неплохие и очень известные картины, поэтому я решила, что будет для меня такая раскраска и квест своего рода, найти те, что я не видела, и посмотреть их, и, соответственно, во время просмотра пораскрашивать. Мне кажется, это будет классно и интересно. Так что вот я с нетерпением жду, чтобы начать эту раскраску и заодно открыть для себя новые аниме. Она, конечно, односторонняя, можно сказать, потому что с обратной стороны просто фразы написаны, и можно раскрашивать маркерами. Но я попробую новыми аквамаркерами пораскрашивать и, может быть, маркерами. Ну, посмотрим. В общем, эта покупка для меня стала спонтанной, но очень приятной. Я очень довольна. Вот это аниме, кстати, я видела, оно классное. Называется «Судзума закрывает двери». Вот, рекомендую, если вы любите аниме и еще не видели. И вот этот стул, на самом деле, это один из персонажей. Он там превратился в стул. И вообще аниме такое необычное и интересное, с необычным сюжетом. Эта девушка, я не знаю откуда, но некоторые аниме я не сразу узнаю.
Возможно, я что-то и видела, но вот по черно-белым картинкам не всегда сразу понятно, что это за герои. Уже потом, когда я найду название каждого аниме, я думаю, что подпишу. Вот здесь с обратной стороны под цитатами из аниме подпишу название, и уже легче будет сориентироваться. Вот это аниме тоже, кстати, очень-очень классное, оно романтичное, называется «Сад красивых слов», по-моему, если я не ошибаюсь. Вот эти девушка и парень тоже выглядят знакомо, но сейчас не вспомню, откуда они. В принципе, так-то во многих аниме герои плюс-минус похожи. А вот эти воинственные девушки я не знаю откуда. Вот это тоже выглядит знакомо. Вот это аниме я видела. И вот эта последняя страница «Хаул». Это из аниме Миядзаки «Ходячий замок». Наверное, многие его знают. Но это, наверное, из всех самый известный персонаж и самое известное аниме. Вот такая раскрасочка, очень классная и очень интересная. Не считала, сколько страниц, но достаточно много. И бумага очень хорошая, плотная. Следующая раскраска это по Sailor Moon. Я в детстве обожала Sailor Moon. Я прямо смотрела ее, бежала со школы, когда ее по телевизору еще показывали. И просто обожала этот мультик. Так что решила тоже заказать, пораскрашивать. Я помню, у меня когда-то в детстве была раскраска по Sailor Moon, и я тоже эту раскраску обожала. Но тогда как-то немного именно раскрасок было, или, может быть, я как-то их не находила. Я помню, что продавали везде у нас наклейки Sailor Moon какие-то вот, там, не знаю, значки, даже на одежде постоянно печатали. Ну, очень популярно было Sailor Moon тогда. А раскрасок как-то, мне кажется, было не очень много. Но у меня, по крайней мере, была вот только одна. И я постоянно рисовала героев из Sailor Moon сама. Ну так, по памяти, вот из мультика. И это тоже была такая тренировка для рисования любимых героев. Хотелось вот рисовать постоянно. Так что именно с Sailor Moon началась моя любовь к аниме в целом. Здесь односторонние иллюстрации, бумага достаточно плотная, и помимо главных героев есть какие-то второстепенные. В общем, раскраска классная, и рекомендую, если хотите. Я оставлю ссылочки в описании и на маркеры, и на раскраски, может быть, кого-то заинтересует. А сейчас хочу выкрасить маркеры. Вместе с вами посмотрим. Здесь с одной стороны наконечник это кисть, а другая сторона это, как оказалось, ручка. Причем я когда заказывала, даже не знала. Я думала, что там с одной стороны будет кисть, а с другой обычный наконечник пуля, который называется. А оказалось, что здесь с другой стороны от кисти просто вот как линер, как ручка, очень тонкая, и это удобно. Мне, кстати, очень понравилось, как наносится. Очень приятно ложиться на бумагу, все цвета хорошо напитаны. Ну, мне очень понравились эти маркеры. Вообще не жалею, что заказала. Цвета такие приятные. Единственный недостаток это то, что цвета, номера цветов или там название, ничего не указано на упаковке на каждом маркере. И если вы там любите делать выкраску и указывать номера, чтобы потом сразу знать, какой цвет использовать, то придется самому как-то их маркировать. Меня это нисколько не смущает. Я все равно перед тем, как рисовать, буду, наверное, делать маленькую выкраску тех цветов, которые выбрала, чтобы посмотреть, какими цветами буду работать. Поэтому для меня лично это не недостаток, а впечатление от маркеров очень приятное.
Стоили они 2000 с копейками. За 120 штук это вполне себе приемлемая цена, я считаю. Хотя я тоже сомневалась, заказывать или нет. Думала, может быть, не очень качественный, но вот сейчас, когда я их выкрашиваю, то понимаю, что они стоят своих денег, это 100%. Конечно, наверное, недостатки есть. Возможно, они будут полосить на больших областях, но это, в принципе, и во всех маркерах, и фломастерах есть такая проблема. Когда забирала их с пункта Озон, то мужчина уже прикалывался надо мной, который выдавал мне эти маркеры. Они потому что не были никак упакованы, вот прям в той коробке, в которой я их сразу открывала, они так мне и были выданы. И он говорит: вы решили себе чуть-чуть маркеров прикупить? Я говорю: да, совсем немножечко. Там на упаковке написано 120 цветов. Наверное, для всех остальных это кажется какое-то нереальное количество, но для меня 120 цветов это вполне себе средне, нормально, хорошее количество. Точно много не будет. В общем, лишним такой материал не будет. Очень приятно этот наконечник-кисть. Я вообще люблю в маркерах наконечник-кисть. Всегда приятно работать, хорошо ложится на бумагу. Не знаю, насколько они будут размываться. Это я уже потом в процессе использования посмотрю. Пока что мне все нравится. Сейчас посмотрим, как светлые цвета выглядят. Соответствует ли колпачку, цвету колпачка. Ну и выглядит вполне себе достойно. Конечно, отличается от цвета самого маркера, но при этом цвета действительно очень светлые, такие невесомые, что в маркерах не всегда бывает, ну, в стандартной упаковке, по крайней мере. Именно таких бюджетных маркеров сложно найти, какие-то светлые, полупрозрачные цвета, а здесь они присутствуют. Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive in the soft rap game. I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker. Итак, я выкрасила все маркеры, все 120 цветов, и сейчас покажу вам. Мне понравилось в целом, очень достойная палитра, очень красивые голубые, синие, фиолетовые. Посмотрите, коричневых цветов много, и есть такие интересные оттенки. Зеленые тоже красивые, много розовых, красных не так много, но в принципе в целом достойно. Есть и телесные цвета, очень светлые, и их не один цвет, а вот несколько. Единственное, не понравились вот эти оранжевые, но даже на камере они выглядят более-менее прилично, а на деле это какой-то вырвиглазный оранжевый. И они похожи между собой. Не знаю, зачем два таких ярких оранжевых, практически одинаковых. Есть также неоновый желтый и вот тоже достаточно яркий розовый. Вот. Ну а в целом мне очень понравилось. И я, когда покупала эти маркеры, у меня была мысль, что раз это акварельные маркеры, соответственно, не протекающие на другую сторону, можно будет ими пораскрашивать вот в этой раскраске Дианы Дюфур. Так как здесь иллюстрации двухсторонние, я уже попробовала вот на одной из иллюстраций, которая в конце книги, с обратной стороны страница пустая. Но, как видите, здесь очень тонкая бумага, и несмотря на то, что маркеры не протекают, но их как бы видно. Видно контур вот раскрашенных объектов, но при этом бумага настолько тонкая, что видно и вообще печать на другой стороне. И если листы вот так плотно приложить, то видно,
что напечатано на следующем листе даже. Так что пока я не уверена, можно ли здесь красить. И тем более, если в несколько слоев накладывать, то, наверное, все-таки будет просвечивать. Итак, сегодня уже воскресенье, и я показываю, что я раскрасила. А раскрасила я, прямо скажу, очень немного, потому что было много работы, и даже вечером не было много времени. Но я начала новую раскраску Sailor Moon, мне вот прям сильно не терпелось ее начать, и новые маркеры попробовать, и я раскрасила вот эту малышку. Ее в мультфильме звали малышка Усаги, так же, как и главную героиню Банни. Вот, и раскрашивать новыми маркерами мне понравилось, но в тех местах, где я накладывала несколько слоев, они уже начинают просвечивать, несмотря на то, что бумага в этой раскраске довольно плотная. Но здесь вот иллюстрации односторонние, так что это не страшно. Сама работа, получилась вот такой вот обычный. Но сам процесс мне очень сильно понравился, так что я целых 2 работы здесь сделала. Также Такседо Маска я раскрасила. Вообще у него костюм и плащ, и шляпа черные, насколько я помню, были. Но я вот костюм сделала серым, потому что иначе все бы слилось в одно пятно. И вот тоже плюс, что в маркерах есть серые цвета, несколько серых цветов, и можно вот так вот раскрасить одежду, показав какой-никакой, но объем. Обе работы отдыхательные. Вот, повторюсь, что времени у меня было на неделе мало. Надеюсь, что на следующей неделе у меня будет больше раскрашенных работ. В других раскрасках я вообще ничего не раскрашивала и даже пропустила свой любимый марафон Ольги Рани. Вот, потому что у меня не нашлось шахмат, а была тема шахматы. И вот в своих раскрасках я не нашла нигде, чтобы пораскрашивать шахматы. Так что вот итоги этой недели – это 2 работы, но зато я показала вам маркеры. И я надеюсь, что это видео было для вас интересным. Пишите в комментариях, любите ли вы аниме. Можете также написать, какое у вас любимое аниме или что вы смотрели в детстве. Любите ли вы Sailor Moon. Я буду рада любым вашим комментариям. Спасибо вам большое за просмотр. Мне будет очень приятно, если вы поставите лайк этому видео. И увидимся с вами на следующей неделе. Пока! Let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook.